Дорогие мои хорошие, сегодня у нас такой расклад. Что произойдет в ближайшее время в вашей жизни? Что стучится в вашу дверь? Пожалуйста, настройтесь на расклад, сделайте несколько вдохов и выдохов, заземлитесь, подумайте о вопросах, которые бы вы хотели осветить в этом раскладе, и выберите одну из 3 свечей. Посмотрите, какие у меня прекрасные свечи. Я таких свечей у нас, например, в Москве не видела. Это я покупала свечи в Новгородской области. Вот такие они изумительные свечи делают мастера с золотом, листочки вот такие красивые. Вы можете выбрать одну из 3 свечей: красную, желтую и зеленую. Она такая желтовато-зеленого оттенка. Вот, пожалуйста, выбирайте себе одну из 3 свечей. А я пока спрошу у архангелов. Вы всегда знаете, что я работаю с архангелами очень плотно, с колодой архангелов. Какой архангел поможет гармонизировать ситуацию и поможет нам всем в этом раскладе? И вот, пожалуйста, замечательный архангел. И вообще замечательная вот эта карта, она мне очень нравится, которая призывает расправить свои крылья, расправить свои мечты и все-таки позволить себе открыться, позволить раскрыть свою душу. Вот такой вот архангел с нами сегодня в раскладе. Итак, я думаю, что вы уже все-таки выбрали свечу, и мы начинаем. Значит, красная, желтая, зеленая. Все, пожалуйста, настройтесь, выбирайте свечу, и сейчас будет расклад для красной свечи. Для тех, кто выбрал красную свечу. Что в ближайшее время случится? Что стучится в вашу дверь? А может быть, кто стучится в вашу дверь, мои хорошие? Что стучится в вашу дверь? В ближайшее время Вселенная предлагает вам немного расслабиться и отдохнуть, позаботиться о себе, о своем физическом здоровье, о том, что нужно уделить внимание своему физическому телу. И вот такой вот мужчина прекрасный, богатый, возможно, какой-то бизнесмен или человек, работающий в банке. Девочки, кто в поиске, кто ищет партнера. Возможно, вот такой мужчина появится в вашей жизни в ближайшее время. Мужчина основательный, мужчина, знающий себе цену. Придется, если вы хотите очаровать такого мужчину, придется постараться. Так, а что же ему нравится, этому мужчине? Какие женщины ему нравятся? Давайте посмотрим. Это тот, кто в поиске. Ну вот, женщины. Ему нравятся женщины, которые себя любят, которые себя ценят, которые идут за своей мечтой. То есть женщины самоценные, да. Вот посмотрите, вот такие вот женщины ему нравятся. Поэтому, если вы захотите очаровать вот такого мужчину, который стучится в вашу дверь, вам придется полюбить прежде всего себя саму. Этот расклад можно трактовать и мужчинам. Посмотрите, да, если у вас появится такая партнерша, то здесь тоже нужно уделить внимание самому себе, и тогда вы понравитесь другой женщине. Вот такой вот расклад. Если трактовать этот расклад в плане финансовых вопросов, да, потому что у многих финансовые вопросы стоят на первом месте, тогда здесь вариант такой. Необходимо уделить время себе, любимому, да, отдохнуть, и будет вам предоставлена возможность заработать хорошие деньги. Да, вот этот на красной свече, кто загадал красную свечу, пожалуйста, вот обратите внимание, что-то денежное, да, финансовое стучится в вашу дверь. Поэтому
будьте внимательны и не упускайте своих возможностей. Единственный момент, если это будет что-то такое, знаете, не очень, ну, с точки закона не совсем правильное, да, если вы почувствуете какой-то подвох, то вы, конечно, проверяете, что вот абы-кабы деньги не вкладываете, потому что эти карты, это карты труда. Чтобы получить возможность заработать большие деньги, нужно потрудиться. Вот. Я желаю всем тем, кто загадал красную свечу, удачи, благосостояния и хороших светлых дней. А мы с вами переходим к тем, кто загадал желтую свечу. Так, и перед нами желтая свеча и ближайшие будущие события. Что же произойдет у тех, кто загадал желтую свечу, желтую солнечную свечу? А у тех, кто загадал золотистый цвет, у них на пороге отношения, любовь, семья, семейность, какой-то, может быть, выезд на природу вместе с детьми, может быть, какой-то поход, а может быть, даже поездка к морю, семейная. У тех, у кого нет семьи, возможно, у тех появится возможность эту семью обрести. И здесь, знаете, такой, вы долго шли к тому, чтобы эту семью обрести, эту теплоту, потому что у вас за вашей спиной очень тяжелые какие-то события, да, как будто вы все бросили, как будто вы хотите уйти от невзгод. И появится вот такой вот шанс обрести любовь, обрести семью. И опять вот выпадает нам карта такая же, как была и у красной свечи. Здесь посыл такой, девяточка пентаклей. Полюбите прежде всего саму себя, и тогда вас полюбят другие. Вот такой вот расклад для тех, кто выбрал золотистую свечу. Желаю вам удачи, желаю вам любви и благоденствия. И на очереди зеленая свеча. Для тех, кто выбрал зеленую свечу, пожалуйста, настраиваемся. Что произойдет в ближайшее время для тех, кто выбрал зеленую свечу? Что их ждет? Для тех, кто выбрал зеленую свечу, наступает активный, очень активный период. У вас, возможно, в вашей жизни были очень сложные события, да, но вы вышли из этих событий, вы вышли победителем, и сейчас вы готовы идти вперед. Ваша лодка уже стоит на берегу, ваша лодка уже ждет вас. И вот, пожалуйста, для тех, кто ищет любовь, мужчина, опять король пентаклей. Ну, в нашем раскладе сегодня прям проходят вот эти две карты пентаклевые, король пентаклей и девяточка пентаклей. Появится такой человек, появится, и опять же, этот мужчина будет очень достойный. Наступает новый период вашей жизни. Пожалуйста, приготовьтесь, пожалуйста, будьте внимательны ко всем знакам Вселенной. Для тех, кто задавал финансовые вопросы, опять появится возможность заработать. Король Пентаклей – это карта больших денег. То есть это карта, возможно, большого заработка, высокой должности. Возможно, это будет повышение по службе. И вот десятка мечей говорит о том, что тот период, который вы пережили, он прошел. И вы возрождаетесь, да, как феникс, к новой жизни, к новой счастливой жизни. Дорогие мои, желаю вам удачи, чтобы у вас все сложилось замечательно. Ставьте лайки, подписывайтесь на мои каналы. И я желаю вам всего хорошего.